Тварь ебаная, еще раз нахуй отвлекешь меня, сука, как по какой-то хуете. Я тебе, блядь, хотя, сука, я тебе жопу нахуй до гола раздену, блядь, а, сука, при матери, нахуй, при матери. Ты серьезно? Повернитесь, дверь откройте, сразу прямо, вниз налево, там направо, коридором, там 3 двери, вам вторую, после прямо вниз на лифте, вверх пешочком из подъезда. Выходите и потом куда хотите и подальше от больницы, все понятно.